Вот, друзья, детальки на месте. Все припаялось. Сейчас ставим нашу микросхему. Теперь давайте снимем наклеечки. И сейчас я принесу пауэрбанк, и мы подключим, посмотрим. Подправили кварц, немного отошел от температуры, пополз наверх. Ну вот, сейчас все ровно. Нашел проводок 5-вольтовый, вот такой USB-шный. Сейчас сюда подкинем, плюс с минусом не путаем. Ну что, друзья, давайте попробуем включим. Ого, работают. Ничего себе. 12:59. Так, давайте посмотрим, как тут их можно выставить. Что за цифры непонятные? Все, друзья, разобрался. Вот эту левую кнопочку держим. Вот, сейчас он показывает нам часы, и правой кнопкой меняем. Сейчас у нас 4. Так, помотаем. 16:15 сейчас. Пауэрбанк отключается, наверное, слабо слишком. 16. И на левую кнопку нажимаем. Должно сохраняться время у нас. Вот, друзья, долго разбирался с будильником, потому что китайцы в инструкции ничего про него не говорят, и никакого мануала там нету на будильник. Поэтому что эти кнопочки означают, было непонятно, пришлось почитать немного в интернете. Ну вот, разобрались. Вот в этой табличке, вот тут вот слева в верхнем углу можете посмотреть, как устанавливать будильник, как выставляется время. Вот. То есть часы имеют два будильника, можно на разное время выставить. И еще вторая проблема, что не работал наш динамик, пищалка вот эта. Никак не мог понять почему, даже пришлось его выпаять, посмотреть, правильно ли запаян плюс с минусом. Оказалось правильно. Померил тестером, вроде сопротивление тоже показывает. И вот здесь вот видите, где такая вот где вот эта клякса. Вот тут почему-то одна дорога не пропускала сигнал с одной ноги нашего транзистора и на кондер. Так что пришлось вот так вот капнуть олово, и все нормально пошло, все заработало. Как видите, вот все пикает. Вот вторая кнопочка у нас показывает минуты и секунды. То есть, если мы на нее держим, то секунды сбросятся для точной установки времени. Вот и опять 3 минуты. Так что вот такие вот прикольные часы. Надо будет прикупить 5-вольтовую батарейку к ним. Как-то собрать это в корпус красиво. И будут часы в комнате. Думаю, на батарейке долго проработают. Потребление у них низкое. Пока вот таким шнурком просто к компу подключил. Так что, друзья, смело покупайте. Подписывайтесь обязательно на канал. Кстати, еще одна посылка пришла, но обзор на нее не стал делать, потому что слишком уж маленький
Фонарик сейчас покажу. Вот в этом видео можете посмотреть, как он днем и вечером светит. Очень прикольно подсвечивать. Скажем, домой идете на почте, почтовый ящик, чтобы не открывать, по 10 раз в день можно подсветить, посмотреть. Ну и вообще там, скажем, замочную скважину, например, тоже можно подсветить, если в подъезде лампочки вдруг выкрутили. Так что ссылку на него тоже дам. И на эти часы все ссылки будут в описании. Очень прикольный наборчик. Обязательно покупайте. Если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будем ждать следующих посылок. И до новых встреч, и пока!